кратко, как говорится, об истории вопроса. Посмотрите, что послужило таким мощным толчком к развитию олимпийского спорта в течение последних 20 лет и к кардинальному изменению положения дел на мировой арене. Игры 80 84 -го года не состоялись в связи с бойкотами с двух сторон. Их полноценными играми считать нельзя. А в 88 году на Олимпийскую арену вышли команды всех без исключения стран, за исключением Кубы и Северной Кореи. И эти игры несли колоссальную политическую нагрузку. До этого Соединенные Штаты Америки получили 170 с лишним медалей, 83 золотых, и ехали туда победители. Чувствовали себя очень хорошо и другие страны Запада. После игр в Лос-Анджелесе, когда весь капиталистический мир занял передовые позиции на этих играх, при состоянии этой игры они прибыли в силу. Посмотрите, что получилось в силу. Это СССР и ГДР, две страны завоевали в общей сложности 215 медалей и отрядили существенно 8 крупнейших капиталистических стран. Шафры, Атмей, Япония, Финляндия, Швеция, Великобритания, Италия и Франция. Если посмотреть, это был, я прошу прощения, я переброшу следующий слайд. Это был 88 год. 340 медалей в общей сложности получили 7 социалистических стран и 249 медалей 8 крупнейших капиталистических. И СРБТР 234 и 249. 1976 год в этом плане, предыдущий слайд, он тоже был интересным, показывал эту тенденцию, но она еще попала на фон, как говорится, отсутствие того внимания ну, политической составляющей Олимпийских игр. Потому что в основном борьба шла между СССР и Соединенными Штатами Америки. Я, допустим, в такой стране, как Канада, в те годы существовало простое мнение. Мы олимпийским спортом не занимаемся вообще. Этим занимаются федерации. Кто заслужит право на Олимпийские игры, мы оплатим эту командировку. Вот эта вся политика была Канады в те годы, в, в конце 70-х -70 годов. Посмотрите, суммарные командные результаты 10 сильнейших стран на играх 76 и 88 года, тогда, когда не было бойкота. СССР, ДДР, СССР с огромным преимуществом впереди всех, дальше идет ДДР, третье место в Соединенных Штатах Америки, все остальные практически конкуренции лидерам составить не могли никакой. Зимние Олимпийские игры, аналогичная ситуация. Это все четыре, 76-й, 88 -й год, все четыре случая. СССР 103 медали в общей сложности, ДДР 91 медаль, Соединенные Штаты 36, остальные все ниже, никакой конкуренции нет абсолютно. И в основе этого любую из стран Восточного Блока, если мы возьмем, мы всегда увидим вот такую систему, которая была в Советском Союзе. 7 тысяч детских спортивных школ, 686 специализированных детских школ, это детско-юношеский спорт, базовый уровень, 159 школ на уровне резервного спорта, высшего спортивного мастерства и 40 интернатов спортивного профиля. В общей сложности вся эта система детского резервного спорта охватывала 4 миллиона реально работающих детей. Далее, 20 тысяч человек в 350 оформных пунктах олимпийской подготовки и в 125 экспериментальных группах олимпийской подготовки. И, наконец, полторы тысячи человек в составах сборных команд. И вот эта система, которая имела материальную базу, необходимое количество кадров, то есть Украина имела четверть этого, 73 пункта олимпийской подготовки, такие как знаменитые центры, центр эхо плавательный, аналогичный плавательный центр Днепропетровский, аналогичный плавательный центр в Одессе, это центры по фигурному указанию Днепропетровский, Одессе и так далее, и так далее. В общей сложности мы имели 73 таких структуры, которые непосредственно находились под сборной команды из страны. И, естественно, мы делегировали большое количество человек, вот этот состав 1500, примерно четверть всего вклада, это был украинский спорт. Аналогичная ситуация в ГДР, только разница в том, что в ГДР все это было, вся была вертикально очень жестко завязана в целостную систему, и весь детский спорт контролировался сверху, у нашей стране эта вся махина работала во многом хаотично, и эффективность была невысокая. Обновляемость сборной команды ГДР в силу очень четкой организации спорта детских и спортивных школах, а у них оказывалось спортивными тренировочными центрами, она контролировалась сверху. У нас же это все довольно было слитко, и мы в основном держались на массовости, как современный Китай. И, но в целом, как говорится, система была на выходе достаточно эффективной. Теперь посмотрите, вот, вот этот вот э этот результат, который получили тогда страны Восточного Востока, он вызвал огромный резонанс в странах Запада. И практически с тех пор началась кардинальная перестройка всей системы западного спорта. И сегодня, когда мы говорим всех успехах, которые характерны для таких стран, ну, как в первую очередь Австралия, за Австралией Франция, теперь Великобритания, сейчас Канада, параллельно Китай, и тогда Южная Корея, Япония фантастически скачал за последние годы, мы во всех случаях видим радикальную, кардинальную перестройку всей системы спорта в стране, огромное внимание правительств стран к развитию спорта, как очень значимого и социального явления внутри страны, и как очень значимого фактора демонстрации потенциала страны на э, мировой арене. И это привело к тому, что ситуация кардинально изменилась. Вот результаты 2004-2008 года. Посмотрите, Соединенные Штаты Америки общая ситуация 212 медалей, первое место. Китай э, второе место по общему количеству наград, но э, по количеству золотых медалей выглядит намного серьезнее, чем выглядит Россия далее Австралия, очень успешное наступление Германия, Великобритания Франция, Япония, Южная Корея и весь блок стран которые, то же самое на зимних олимпийских играх Соединенные Штаты Америки дальше идет Германия, Канада Норвегия, Австрия, Россия Южная Корея позиция России, вы видите, более чем скромные на сегодняшний день, полностью изменились лидеры в мировом спорте Болгария потеряла на порядок. У них в 10 раз меньше золотых медалей, чем было в 1988 году в Сеуле. И в 7 раз меньше медалей вообще. Румыния потеряла позиции втрое, Венгрия в два с половиной раза. То есть весь этот восточный блок, он полностью развалился на сегодняшний день. Еще как-то удерживаем на играх Олимпиад позиции мы, и как-то их удерживает э, Россия.